Сегодня мы в гостях у Ивана Нигимля, известного прозаика-публициста, кандидата исторических наук, почетного гражданина Республики Саха-Якутия, автора более 50 книг об истории якутской авиации, человека, который знает об авиации все, если не все, то многое. Сегодня мы с нашим героем поговорим о проекте, который стартовал буквально на днях, 11 октября, под названием «Великие имена России». Так, в рамках проекта 45 аэропортам нашей страны будут присвоены имена выдающихся наших соотечественников. В эти дни Общественная палата Республики Саха-Якутия начал сбор предложений от жителей города Якутска и республики в целом. Ну, давайте, Иван Ефимович, с вами подробнее поговорим. Ваше мнение о данном проекте. Когда я впервые услышал об этом проекте, я к нему отнесся очень настороженно и даже, может, негативно. Но когда я узнал, что этот проект не меняет имена аэропортов, а только дополняет их, то здесь вполне возможно осуществление этого проекта. Но, опять-таки, не делать акцент на имя это, а все же при регистрации пассажиров, на табло, которое высвечивается в аэропортах, оставлять в первую очередь основное название, то есть географическое название, то, к которому привыкли пассажиры и жители определенного района. Допустим, Якутск, из Москвы летят пассажиры, и будет там выставлено на табло, что конечный пункт посадки, ну, к примеру, там Кузьмин. Будет возникать множество вопросов, а что это, куда? Мы летим в Якутск, а это куда, что? То есть здесь, чтобы не было перегибов больших. А в принципе проект хороший. Конечно, к историческим названиям надо относиться очень бережно. В том числе и к такому названию, как аэропорт Якутск, который ведет свое название с 30-х годов, и большой период, и везде в публикациях, в научных трудах он фигурирует только как Якутск. Инициаторы проекта считают, что данный проект благоприятно повлияет на развитие туризма. Как вы смотрите на это? Я опытный турист в молодости. Я выполнил норматив мастера спорта по водному туризму. Здесь обошел Якутию вдоль и поперек, плавал в свое время на лодках, на плотах. И к самому слову туризм отношусь тоже так неравнодушно. Но в данном случае турист будет человек, которого больше интересует история этого края или куда они прилетают. Ну, вот в частности Якутия. И поэтому этих людей, туристов, будет интересовать, что это за человек, которому присвоено это имя, есть ли возможность в данном населенном пункте увидеть какие-то опорные моменты, которые рассказывают об этом человеке, будут спрашивать, а какой он вклад внес в развитие, и чтобы было здесь очень четкое разъяснение и аргументированное разъяснение вот этого названия. Если из авиаторов наших рассмотреть, то здесь много есть выдающихся личностей за многолетнюю историю авиации Якутии. Но я считаю, что наиболее яркой личностью, выдающейся личностью является Кузьмин Валерий Ильич. Заслуженный пилот СССР, герой социалистического труда, один из первых летчиков народа Саха. Вышел он из самых низов, то есть из глухой деревни Инях Олекминского района, и благодаря своему трудолюбию, целеустремленности достиг вот таких высот. И он и является, и будет на много-много лет вперед как бы образцом или примером для молодежи,
что можно благодаря своей целеустремленности, получения знаний достичь больших высот. Ваше мнение по поводу развития авиации и вообще аэропортов севера у нас на территории нашего региона? Я в авиации Якутии работаю с 1961 года. Поэтому мне, как и многим ветеранам авиации, очень больно было то состояние, которое в начале 90-х годов постигло авиацию в Якутии. То есть, как и в нашей стране в целом, произошло разрушение хозяйственных структур. Поэтому всегда стремился и думал о том, как же будет возрождаться наша авиация. И могу сказать, что тенденция к возрождению авиации Якутии есть, причем поступательное и качественное улучшение деятельности наблюдается. Но не в той степени или не в той интенсивности, как хотелось бы. А хотелось бы, чтобы, поскольку Якутия имеет только один круглогодичный вид транспорта – авиацию, то хотелось бы, чтобы самолеты, вертолеты летали во все населенные пункты. Я в течение 6 лет был в Маганском авиапредприятии заместителем командира авиапредприятия по инженерно-авиационной службе. Это с 1968 по 1974 год. В этом авиапредприятии было много самолетов Ан-2, вертолетов, причем летали они по всей Якутии, абсолютно по всей Якутии. И случалось, конечно, много и авиационных происшествий. Надо сказать, что когда случаются вот тяжелые летные происшествия, катастрофы, то обычно здесь происходит совмещение или совпадение нескольких отрицательных факторов, которые приводят к катастрофической ситуации. В данном случае здесь с самолетом Суперджет-100 именно такая, считаю я, ситуация и произошла. Ну, в целом, этот самолет неплохой, и он отечественный самолет, и, вероятно, в него большое будущее, поэтому, ну, хотелось бы, чтобы чтобы этот случай не повлиял на репутацию самолета, на его сомнения в его надежности. Надеюсь, что комиссия, безусловно, компетентная, и она определит истинную причину данного происшествия. Главное у нас трудность и недостаток в авиационном комплексе – это отсутствие достаточного количества отечественных самолетов, как малой размерности, так и большой размерности. Опять-таки, перебрасывая на такой мостик на прошлое, скажу, что вот в 70-е годы и даже раньше, в 60-е годы, у нас в авиации Якутии была большая линейка самолетов и вертолетов. От самых маленьких, способных перевозить 2-3 человека, до больших, как вот был Ту-154, 100 и более человек. Это же очень важно. Спасибо за интервью. Но я хочу напомнить, что сегодня мы поговорили о всероссийском проекте «Великие имена России», о перспективах развития якутской авиации. Сегодня мы были в гостях у Ивана Нигемля. Это была программа «Актуальное интервью». Оставайтесь на Якутия 24.